Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу Миколаїв, в ефірі програма Гаряча лінія і її ведучий Олександр Молоцов. Сьогодні в нашій студії працює начальник управління з питань надзвичайних ситуацій і цивільного захисту населення Миколаївської міської ради Олександр Грасименя. Ми говоритимемо про негоду, про сховища і про безпеку наших городян загалом. Олександр Анатолійович, у мене сьогодні перше питання. Сьогоднішня погода, як ми бачимо, на геть не ради, вона навіть лякає ось дощ іде вже майже цілу добу. Чи справляються наші рятувальники з такими загадковими погодними умовами? Ну, дощ дійсно йде вже другий день. За ці двоє суток порядка 30 мм випала осадка, що прирівнюється більше, ніж половині місячної норми, яка повинна була випасти по прогнозу. Кроме того, из-за того, что сильно произошло замыкание земли, У нас очень много случаев падения деревьев из-за порывов ветра. Ветер достигает скорости до 30 метров в секунду, то есть вырывает деревья полностью с корнями. Есть случаи падения на два автомобиля, на газопроводы, на линии электропередач с утра на ПГС отрабатывали, стояли троллейбусы, сейчас на Московской трамвае стоят из-за того, что деревья падают и рвут эти сети. Зафиксировано более 50 таких обращений от граждан на службу 1588, на службу оперативного реагирования. По ликвидации этих ситуаций работали три бригады Зеленхоз предприятия. 10-й взвод аварийно-спасательного отряда работал, помогали подразделения аварийно-спасательного отряда главного управления МЧС. И был ложен еще вызов у нас на то, что лодка перевернулась в районе Варваровского моста, то есть надо было группу посылать. В Облэнерго свою группу выделила для работы на своих сетях. То есть все службы справились. На хорошо, можно сказать. Порядка 50% дерев, которые упали, уже убраны. Основная задача стоит убрать с проезжей части детских садов, то есть с опасных участков. В связи с тем, что в такой ветер не работает вишка, работаем без привлечения спецтехники. Шановні глядачі, я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, і ви можете поставити нашому гостю запитання за номером телефону, який ви будете бачити на екрані. Всі ми дивимося новини і бачимо, що відбувається на сході нашої країни. Тому, напевне, питання безпеки наших городян повинно бути пріоритетним. Хотілося б дізнатися, як працює система оповіщення в Миколаєві. оскільки вона надійна? Ну, от як раз, По роботі системи оповіщення ми отримали від гідрометцентру ситуації, о тому, що ухудшення погодних умов. І 6 числа. После обеда провели оповещение жителей города Николаева через систему громкоговорителей, которая установлена у нас по радио фм эра фм на волне 107 и 8 Гц, о том, что ожидается в ближайшие 2-3 дня ухудшение погодных условий и ветер сильный, то есть чтобы люди были внимательны и осторожны. Кроме этого провели оповещение руководящего состава, то есть это не погода. Мероприятия, которые предусмотрены по системе оповещения, были проведены. То есть система оповещения работает. Мы можем уже в программном режиме, в программном обеспечении доводить эту информацию через те 108 уличных громкоговорителей, которые находятся на территории города. У нас первый звонок. Доброго вечера. Вы в эфире. Слухаем у вас. Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, когда будут сделаны дороги по городу Николаеву и за его пределами? Невозможно ездить ни на машине часто, ни на маршрутках, ни на автобусах, ничего. Ведь сборы идут. Это не я ямочный... Ремонт... Ничего, я отвечу. Ямочный ремонт по распоряжению городского головы в этом году начат уже на месяц раньше, как только позволяют погодные условия. Но по технологии во время дождя укладывать Асфальт нельзя, то есть это нарушение процесса, это не можна, есть це нарушение процесу, це не привлічує нічому. Тому, коли немає дождя, служба працюють на ямочний ремонт, і як тільки закончатся ці дожди, ця робота буде продовжена. Переходимо до нашого наступного питання. Хотіли, хотів би поговорити про наші сховища. Питання не нове, але все ж таки воно дуже залишається актуальним. Але для початку хотів би запропонувати всім нам подивитися інформаційний сюжет. Колеги, прошу, зробіть, будь ласка, перш ніж потрапити у двір, де знаходиться бомбосховище, потрібно пройти ворота, які, до речі, замкнені на кодовий замок. Знімальна група разом з представником волонтерського руху чекали приблизно 10 хвилин, після чого жителька будинку нам відчинила. Тут дуже брудно, сміття, цеглини, дерево, багато повотини, але це лише при вході до бомбосховища. Йдемо далі. Бомбосховище облаштоване під комору, де мешкають слюсарі. Бруд, сміття, ганчір'я, порожні пляшки, пил та павутиння побачене шокує. Туалет так як нам каже волонтер, півроку назад тут було ще гірше, зараз хоча б побілили приміщення. Людина, яка нас зустріла, не без умовлянь з боку волонтера, представилася слюсарем. Ви началься притиподілі наше. Яке начальство? Про що? Ми хочемо подивитись бомбосховище, де люди сховаються на випадок, якщо буде дивіться, що хотіть ключ від інших кімнат, які знаходяться у підвалі, слюсар не мав. У підвалі бомбосховище є попільнички, які набиті недопалками. Колега пана слюсара не поспіхом підійшов до нас із запаленою цигаркою. А хто ви? Скажіть, будь ласка. Ви працівник жеку? А чого ви курите в бомбосховищі, Скажіть, будь ласка. Біля входу у бомбосховище написаний номер, куди потрібно дзвонити в разі необхідності. Та вказано, що ключ знаходиться в квартирі, номер якої не зазначений. Один з мешканців вдома повинен мати цей ключ, і він повинен, якщо є потреба, відчинити одразу. Це найшвидший спосіб, найшвидший волонтер так і не додзвонилась до представників ЖЕКу, але слюсар з мобільного розмовляв зі своїм керівництвом. Во взагалі, хто ми мало знімати. У мене є посвідчення, я можу зайти до бомбосховища і подивитися, в якому його воно стане. Розумієте? що мені начальниця, начальниця повинна була вже півроку, як зробити тут ремонт. Це, Мабуть, це, та, система... це система воздуховоду. Так. Ви, будь ласка, покажіть. Так, та, люди будуть буде... буде... дихати. Все. Представник ЖЕКУ центрального району була на терміновій нараді. Працівник ЖЕКу Турбота за кадром показав документ, де було зазначено, що бомбосховище за адресою адмірала Макарова 58, відремонтоване та придатне для використання. Це, мабуть, чистий одяг, як там написано. Тут написано, відкрита, але бачимо замок. Поведінка слюсара була дуже агресивною, тому знімальна група разом з волонтером з міркувань безпеки вирішила не провокувати його і залишили захисну споруду. Вечасіма не цікавить, куди люди потраплять, якщо буде бомбардування і діточника інюкцікався. То прилад за. Центр волонтерів надіслав до Миколаївської облдержадміністрації інформаційний запит з питанням про долю 805 тисяч гривень, виділених торік на ремонт захисних споруд та бомбосховищ, а також про те, що було зроблене у 2015 році. Відповідь була наступною: за 2014 рік було відремонтоване лише одне бомбосховище на суму 37,5 тисяч гривень. На 2015 рік передбачено 500 тисяч гривень на поточний ремонт та 900 тисяч гривень на капітальний ремонт захисних. Споруд цивільного захисту у житлових будинках я не розумію, якщо виконком не володіє ситуацією в цілому, не контролює ні ремонти, ні як гроші розподіляються, як я не розумію, хто ж буде мати відповідальність потім за це. У Миколаєві створена карта бомбосховищ. Її також складали волонтери. Як наголошує Гелена Мурлян, цим повинен займатися окремий фахівець, який отримуватиме за це зарплатню. Прослідкувати за станом та життєздатністю всіх бомбосховищ волонтери не встигають. Олександр Анатолійович. Напевне, ситуація ця не є нормальною. І хотілося б вірити, що це всього-навсього прикрий випадок. Але. Таке питання: хто за що в цьому питанні повинен відповідати, щоби зрештою, не дай Боже, у випадку небезпеки люди могли скористатися цими сховищами за призначенням? Хто і як повинен координувати це питання? Ну, в сюжеті правильно прозвучала фраза о те, що в тому році було відремонтовано одне захисне соруження, це захисне соруження управління по вопросам ЧС. на 15 год городским головой, в связи с тем, что события вот эти, было дано ряд поручений, и выделена сумма миллион триста для ремонта защитных сооружений коммунальной формы собственности, которая сейчас проводится департаментом жилищно-коммунального хозяйства. На сегодняшний день отремонтировано 46 защитных сооружений, 11 находятся еще в стадии ремонта. Но убежище коммунальной собственности насчитывают 93 единицы, то есть все успеть не могли. Кроме того, то, что защитное сооружение используется под мастерскую слесаря и ЖЕКа, то в принципе законодательно это допускается. То, что они там курят и не наведен порядок, то за это они, естественно, будут наказаны. С этим мы разберемся. А ремонт защитных сооружений продолжается. Миллион триста выделенных, я думаю, не хватит на то, чтобы закончить. Поэтому следующий этап у нас идет ⁇ это укомплектование защитных сооружений нарами и фильтровентиляционным оборудованием. По итогам шести месяцев, скорее всего, сумма будет добавлена из городского бюджета. Городским головой была поставлена задача в связи с тем, что фильтровентиляционное оборудование выпускается в России, искать альтернативу. К нам уже начали поступать предложения по польскому оборудованию. Сейчас мы отрабатываем его. Но ну, для того, чтобы полностью восстановить защитное сооружение, нужно их доработать еще и фильтровентиляционным оборудованием. Те ремонтные работы, которые сейчас проводятся, это по санузлам, освещению, побелке, почистке, спецоборудования не касаются. Скажите, пожалуйста, а что входит в комплект базового такого сховища? Что там повинно бути відповідно до с Ну, согласно инструкции, там должно быть от средств защиты до фильтров вентиляционного оборудования, должны работать туалеты, должна быть питьевая вода, должен быть свет, должны быть в части защитных сооружений даже продукты питания. То есть это как норматив по содержанию защитных сооружений. Чи все микрорайоны Миколаева забезпечені такими сховищами. Вони всюди є? Ну, у нас в жилых домах расположено всего 72 защитных сооружения, и раньше никогда перед органами власти не ставилась задача обеспечить стопроцентное укрытие населения защитных сооружений. То есть город подлежал эвакуации в загородную зону, а защитные сооружения строились из расчета на на большую работающую смену. 223 защитных сооружений, которые находятся на территории города, должно было укрываться порядка 67 тысяч человек, которые работали посменно и обеспечивали жизнедеятельность предприятий и городского хозяйства. Водоканал, Николаев электротранс, ну, предприятия, продолжающие работу в особый период. Поэтому после событий на Востоке, когда мы увидели, что ну, негде прятать в защитных сооружениях людей, городским головой была поставлена задача обследовать подвальные помещения на территории города, для того, чтобы дооборудовать их и включить в расчет укрытия населения. Эта работа была проведена еще продолжается на сегодняшний момент. На сегодня 474 подвальных помещения, уже на них заведена учетная карточка, проведен расчет укрытия. И с учетом, скажем так, подвальных помещений частного сектора мы можем говорить о том, что на сегодняшний день мы в состоянии укрыть до 68% населения. Но, как вы правильно сказали, не все микрорайоны у нас обеспечены. Допустим, микрорайон Намыв мы не можем подобрать для укрытия на 22 тысячи человек, потому что там нет как таковых подвальных помещений. Поэтому рассматривается вопрос, сейчас изучается, где проходят сети. То есть, если возникнет необходимость, то будем строить быстро возводимое, так называемое, укрытие. То есть, это щель глубиной 2 метра выкапывается. Но для этого мы должны посмотреть, где нету сетей, где можно э, рыть вот эти вот траншеи для перекрытия. Но это уже, скажем, последний момент, который будет выполнен. Пока работаем над... До обследования тех пятен, которые у нас получились и в результате обследования этих подвальных помещений, перешли на полуподвальное помещение с дооборудованием. Ну, то есть ищем все пути, чтобы по максимуму укрыть население непосредственно в городе Николаеве. И дякую. У нас звонок в студию. Доброго вечера. Вы в эфире говорите. Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, вот я другой раз чую, уже вы выступаете. От кого наказали ви за те, що всі приміщення, які були создані дуже давно, велися заняття, проводилися все. Хто наказаний за те, що вони уничтожені? Чи час магазини, мастерські? От я вас живу в домі, бідецька поліклініка. Що там робиться? Ви скажіть, будь ласка, хто за це відповів? От ви скажіть, ви другий раз виступаєте, але ви не кажете, хто наказаний, хто це дав таку команду, щоб що таке наробити у нас в городі? Ці забрати підвальні поміщення. Спасибі вам більше. Диаковиц, за запитання. Ну обо всех нарушениях, которые стали нам известны за последнее время, информация направлена для до органов прокуратуры для того, чтобы были приняты меры прокурорского характера, прокурорского вплыва, как они называются. То есть информацию эту мы подали. Те нарушители, которые допустили нарушения в законодательной части, будут, я думаю, наказаны теми органами, которые Це Ви торкнулися питання перевірки та інвентаризації сховищ. Хто повинен проводити цю процедуру і як вона потім буде затверджена, які рішення повинні прийматися? У місті створена інвентаризаційна комісія, яка працює над координацією дій по проведенню інвентаризації захисних зарушення. Саму инвентаризацию защитных сооружений проводит собственник, у кого она стоит на балансе, или это предприятие, или это ЖК, или это управление освиты, или это управление культуры. То есть балансодержатель проводит мероприятие по инвентаризации и заказывает технический паспорт. В дальнейшем им присваивается отдельный адрес, то есть этот учет есть. По объектам коммунальной собственности мы уже завершаем эту работу. Но ну, у нас есть 28 объектов, которые отказываются признавать на своей территории вот эти вот защитные сооружения. То есть они есть, но в связи с тем, что это мероприятие затратное, требует финансирования и дальнейшей, дальнейшего обозначения этих защитных сооружений как отдельных объектов недвижимости. 28 предприятий отказываются проводить эти Я мероприятия. С работы. Вот на них тоже мы дали информацию в прокуратуру для заходов. Они не выполняют. Распоряжение Кабинета Министров по выполнению, по проведению технической инвентаризации. У нас звонок. Доброго вечера, слушаем у вас. Вы мне говорите. Слушаем у вас. Алло. Так-так. Я хотела узнать. Вот я живу на в районе сортировки. У нас такой район. Рядом вокзал железнодорожный, аэродром. 17 ЖЭК, Вот где в нашем районе есть бомбоубежище? У нас, вот я вижу в нашем районе, но ну, нигде нет никакого оповещения. В районе сортировки справа от железнодорожного вокзала находится защитное сооружение, отдельно стоящее. Оно принадлежит железной дороге для укрытия сотрудников. Я сейчас не могу вам точно сказать по адресу, но если по вашему адресу нет защитного сооружения, значит, подвальные помещения, которые были до обследованы, обследованы в ходе вот этих вот четырех месяцев работы по подвальным помещениям, то э, вы укрываетесь или в своем подвальном помещении, или в соседнем э, помещении, в соседнем доме. Сподіваюсь, вы отримали ответ на ваше питание. У меня наступное питання. Какие организации занимаются проведением этих бомбосховищ до нормального робочого стану. З якими компаніями укладають контракти, чи яка організація взагалі цим опікується? Ну, роботи заказує Департамент жиліщно-комунального господарства, а виконують звичайні будівельні організації, які мають ліцензію на проведення будівельних робіт. Зараз йде ремонт водопроводу, освітлення штукатурка, побелка, вот такого характера. То есть лицензионная организация, которая имеет право на проведение ремонтных работ, выполняет эти работы. Там порядка шести, кажется, подрядчиков у департамента работает. Душа, доброе. У нас звенок студии. Доброго вечера. Слухаем у вас. Добрый вечер. Начальник Гера Семенин. Сколько лет вы занимаете эту должность? И почему пришли все, помещения в такую негодность? Нисколько не смешно. Я вижу у вас только улыбка на устах. А сейчас идет война, и людям где прятаться, куда ховаться? Спасибо за внимание. Ну, на должности я с 2004 года, начальника управления. Как довели защитное сооружение до такого состояния? За последние 4 года тоже было вытрачено миллион триста гривен на ремонт защитных сооружений. Ну, еще раз говорю, стояла первоочередная задача – это ремонт крыш а потом уже подвалов. Поэтому финансирование мероприятий по ремонту защитных сооружений, я не скажу, что его не было. Миллион триста за четыре года на ремонт потратили, но в недостаточном объеме. Кроме того, в период распада Советского Союза был нанесен большой ущерб фильтровентиляционному оборудованию. Люди искали драгоценные металлы. Ну, ряд причин, по которым приведены... Эти защитные сооружения в такое состояние. Они не числились, скажем так, на балансе жилищно-коммунальных предприятий, потому что до 2005 года проходили вообще по легенде, как сводная ведомость таемных документов есть такой документ, и информация о них носила закрытый характер. На балансе не стоят, обозначены как подвальное помещение, а государством туда было установлено фильтровентиляционное оборудование и включено в расчет рассылки. Но есть ряд э, таких актуальных вопросов, которые не могли быть отработаны сразу, назовем это так. У нас наступный глядач. Прошу вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Доброго вечера. Я жительница проспект Ленина 10А. В нашем доме когда-то был склад предприятия ЭРА хорошее бомбоубежище. Закрытое. Там одни коты и крысы живут. А то, дом относится к Жеку БРИС по, да. по улице Правды. Вот. Его только привести чуть в порядок, и там готовое бомбоубежище. Вот. Никто не хочет этим заниматься. И водопроводная 8. Тоже наше подвальное помещение от предприятия. Там тоже был склад. А сейчас сделали там для метелок, веник этих самых тачек. Я прошу проверить эти помещения и привести их как-то в порядок, заставить ЖЭК. Я запомнил адрес 10, Ленина 10 и 8, да? Водопроводная Водопроводная 8. Завтра проверим эти подвальные помещения. Ну, я знаю, что на проспекте Ленина 22 есть защитное сооружение 24. И может быть даже ваши... вот те Адреса, которые вы назвали, и попали в перечень тех подвалов, которые сейчас готовятся для укрытия населения. Я проверю этот адрес и в обязательном порядке. Шановні глядачі телеканалу Миколаїв. Час нашої передачі вичерпано, тому ми мусимо ставити крапку. Дякую вам. З вами був Олександр Молодцов. У нас в гостях був начальник. управління з питань надзвичайних ситуацій і цивільного захисту населення Олександр Грасименя. Дякуємо всім, хто долучився до нашої передачі. До зустрічі в ефірі.